Тема храп. Почему мы храпим? Я не храплю, я пою. Хорошо, теперь позволь мне объяснить. Храп – это шумное, грохочущее звучание, возникающее во время сна. О, правда? Я думал, что храп – это приятные мелодии пианино. Пожалуйста, послушай. Это явление вызвано препятствием для воздуха в нашем дыхательном тракте. Когда мы дышим, воздух проходит через нос или рот вниз по горлу в легкие. Обычно наши части рта, такие как мягкое небо и язычок, держат этот тракт широко открытым, позволяя воздуху свободно проходить. Однако у некоторых людей избыточный рост мягкого неба и язычка вызывает храп. Когда эти люди спят, эти части опускаются на заднюю стенку горла и создают препятствие. При вдохе воздух ударяет по этим частям, заставляя их вибрировать, что мы и слышим как храп.